Так, итак, мы начинаем наш концерт. В общем, сейчас выступит Сангит. Так, ну, я вот начинаю сейчас вечер в честь. Сара, только не уходи, ты будешь здесь? В общем-то, программа для тебя. Вот, сегодня будут несколько песен, которые в моем исполнении там Саре нравятся, ну и плюс там несколько песен еще времен группы «Времельчия» в моем исполнении. Вот, познакомился с Сарой я году в 2001 при обстоятельствах на концерте «Умки», когда, значит, слушая «Умку», сзади сидела толпа девушек, одна из которых громко и эмоционально, значит, орала на тему того, что уберите со сцены клавишника, клавишник здесь не нужен нафиг, вообще я сама клавишник, а клавишники все козлы, да уберите его вообще, пусть он заткнется, да я сама лучше сыграю, ну и так далее. Вот, это моя была первое впечатление о Саре. Потом через какое-то время я решил где-то с кем-то как-то поиграть. И на водосточной трубе висело объявление, от руки написанное, что фолк-рок-группа ищет музыкантов на любых инструментах, там, любого возраста и там, любого уровня игры. Соответственно, я по этому телефону позвонил. Вот как раз и оказалась Сара, собственно, которую я спустя какое-то время узнал. Но в конце концов понял, что она вот как человек очень хорошая и как бы некоторая внешняя такая вот, скажем так, резкость, эмоциональность, которая иногда проявляется на людях, в общем, это только одна сторона, другая сторона, что Сара действительно очень хороший товарищ, друг, первая, значит, кассета с записью, тогда еще это называлась группа Stella 7, значит, я прослушал, мне больше всего понравилась там песня «Уходя, уходи». И, собственно, я подумал, какая классная песня, хочу тоже это самое играть. А, правда, почему-то эту песню потом очень скоро вывели из, значит, этих плейлиста как бы группы. Ой, а можно пых это убрать, это минус 80, а то что-то... Вот, и сцены, песни эту убрали, но вот я и решил ее сегодня вспомнить. Альдинам босиком, Саре навстречу, уйти в последний путь за горизонт. Встань на тропу войны, зажги все свечи, смотри в огонь бездушных образов, уходя, уходи, уходя, уходи, уходя, уходя, уходи. Оставь кожицы истину покоя, круговой по руке дань отдай, забудь любви моральные устои, на музыку и сны не разменяй. Уходя, уходи, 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 уходя, уходя, уходи. И по углям горящим в ад кромешный, ломать всем судьбу, бить по головам. Тебя я отпущу, мой призрак грешный, чтоб пасть в аду к твоим ногам. Уходя, уходи, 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 уходя, уходи, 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 уходя, уходи, уходи. Очень долго первые слова слышал, как «пойди на пасеку».
заре на встречу. Ну, да, я представлю медведя, которого принес красный. Значит, сегодня весь вечер с нами на сцене будет настоящий олимпийский медведь 80-го года. Кланяйся. Аплодисменты ему. Вот. Ну, поскольку сегодня медвежий вечер, соответственно, я подготовил две песни про медведей. Ну, первая песня, наверное, ее многие знают с детства, а может, уже и никто не знает. Песня Новеллы Матвеевой «Цыганка-молдаванка». Развеселые цыгане по Молдавии гуляли, и в одном селе богатом ворона коня украли, а еще они украли молодую молдаванку, посадили на полянку, воспитали как цыганку. Всегда она пропала под тенью загара, у нее в руках гитара, гитара, а гитара позабыла все, что было, и не видит в том потери. Ах, вернись, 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 ну, оглянись, по крайней мере. В речке босы ноги, пыльный бубен била звонко, и однажды из берлоги утащила медвежонка, посадила на поляну, воспитала как цыгана, научила бить поклушки, красть игрушки из кармана. С той поры про маму, папу забыла медвежонок, прижимает к сердцу лапу и просит денежонок. Держит шляпу гнистульёю, так живут одной семьёю, как хорошие соседи, люди кони и медведи. По дороге позабылось, кто украл, кто украдет, и одна папа на пыли, на коней накраде, и кому из них не страшен никакой ни дух, ни хворост. По ночам поют и пляшут, да в костры бросают хворост. А беглянка добрым людям, прохожим поможет, все, что было, все, что будет, расскажет, как сможет. Что же с ней беглянкой было, что же с ней цыганкой будет, все, что было, позабыло, все, что будет, позабудет. Еще одна медвежья песня, я вот ее специально выучил, там тоже цыгане и медведи фигурируют. Ну, она немножко новая, я могу ошибаться, но Юлия Беломлинская «Медведь». Нынче стали говорить, что выйдет всем по вере, а мы-то веруем, как сталь, что выйдет по труду. Тебе пора цыганом стать, а мне ученым-зверем, и за тобой, любезный брат, я по миру пойду. Ты на меня оденешь цепь, а скажешь, что вериги, и нас пожалует народ вином и молоком. А коли выгонят в зашей, урон тут невеликий, ведь я медведь, а ты цыган, так нам и в поле дом. Станем говорить озябшему народу, хоть бы вовсе ничего, лишь только в бубен бьем. Телячья кожа возвестит последнюю свободу, которую уже не взять ни пушкой, ни пером. И так мы станем кочевать, трудясь, что было силы, час смирению души, а тело подождет. Пройдем мы Польшу и Литву, заворотим в Россию, а там то лесом свищет дать, то в поле недород. Ночь
ночью разведем костер и ляжем спать, как братья. И тут пожалует народ, хватившийся коня. Они прервут наш мирный сон и братские объятия. Тебя на площадь сволокут, а следом и меня. Станем говорить, какое оправдание, да хоть бы вовсе ничего, лишь только в бубен бьем. Телячья кожа возвестит привычное закланье, и след лихого кистеня на темени твоем. Оденут в нос кольцо и отведут зверинец, тогда пожалует народ вином и молоком. Остаток дней просунут мне сквозь прутья, как гостинец, и стану я кукушкой, выдалаять петухом. А что я стану говорить в сырой соломе лежа? Да хоть бы вовсе ничего, лишь только в бубен бьем. Телячья кожа отпоет мою медвежью кожу, которую уже не взять ни пушкой, ни пером. Телячья кожа отпоет мою медвежью кожу, которую уже не взять ни пушкой, ни пером. Ну, еще одна песня из репертуара группы «Временче» — «Кукле не больно». Кукле не больно, мертвое тело, кукла довольна и так хотела вылететь птичкой из объектива, тепла от спички нет. Хочешь, как лучше выйдет, хреново, бросишь монетку, раз и готово, из аппарата выльется песня, раз, два, три, раз, два, раз. Хочешь, как лучше выйдет, хреново, бросишь монетку, раз и готово, из аппарата выльется песня, раз, два, три, раз, два, раз. Кукле не больно, кукла все знает, брюхо разрежут, кровь выпускает. Это не страшно и не смертельно, это как карусель. Кукле не больно, больше не стыдно, кукла довольна, ей не обидно. Раз, два, три, раз, два, вот она песня, раз, два, три, раз, два, раз. Кукле не больно, больше не стыдно, кукла довольна, ей не обидно. Раз, два, три, раз, два, вот она песня, раз, два, три, раз, два, раз. Из объектива щурится кто-то, мертвую песню надо по нотам. Так будет легче, так будет лучше, так будет слаще вам. Мертвые ноты светят и греют, три, раз, два, так веселее. Раз, два, три, раз, два, я стервенею. Раз, два, три, раз, два, раз. Мертвые ноты светят, не греют, так будет лучше, так веселее. Раз, два, три, раз, два, я стервенею. Раз, два, три, раз, два, раз. Полшага вправо, полшага влево, вот тебе слава, ты королева. Мертвые ноты тюкает, кто-то нас ведут уливать. Мертвые птички, это не больно, это не страшно, даже прикольно. Волосы, сети, птицы со смертью, раз, два, три, раз, два, раз. Мертвые птички, это не больно, это не страшно, даже прикольно. Волосы, сети, бьются со смертью, раз, два, три, раз, два, раз. Кукле не больно, мертвое тело, кукла довольна и так хотела вылететь птичкой из объектива, тепла от спички нет. Мертвые птички, мертвые ноты, из объектива щурится кто-то. Это не страшно и не смертельно, раз, два, три, раз, два, раз. Мертвые птички, мертвые ноты, из объектива щурится кто-то. Это не страшно и не смертельно, раз, два, три, раз, два, раз. Так, ну вот еще одна песня, которую я, как всегда, всю жизнь пел, но потом не пел, но вот Сара просила сегодня спеть. Вера Матвеева, стихи Уилсона Макдональда, «Уистуи». Увистуи, маленькую Ди, повстречал я
в зарослях на моем пути. Из своего укрытия, словно по наитию, появилась быстрая, сказала: «Погоди». На меня так пристально, человек высокий, на меня так пристально, лучше не гляди. Прошу тебя, пожалуйста, уйди на море, уйди на море, уйди. И пошел я к морю и увидел вскоре трех малюток эльфов, спросивших у меня: видел ли ты девушку, девушку-смуглянку, что куда-то скрылась на закате дня? Не сказал я правду им, я сказал, не видел. И как белки прыгая, скрылись глаз моих, чтобы видеть темное платье ее скромное. Все углы обшарили в зарослях густых. И в тени деревьев я ушам не верил, тихий крик услышал: ты любим, любим. Уистуй, ответил я и взглянул на ветвия, все исчезновения взволнованы твоим. Уистуй, два слова, два коротких слова, их сегодня птицы повторять готовы. Море их поет, слова заветные твои. Уистуй, уистуй. Я взглянул на заросли, на деревья стройные, как и прежде были там птицы беспокойные. Только маленькая девушка скажет: уистуи, мне она торжественно не скажет: уистуи. Там, под высокою горою, на колени тихо встал и печально написал на песке своей рукою: спит здесь маленькая дивь, спит, недалеко от моря все проходит. Уистуй. Ну вот, еще одна тоже песня. По просьбе Сары. Группа «Белая гвардия», по-моему, 92-го года, для какой-то «Демон». «Демон». Замани меня домой, берегу туманному, в голубую глухо хамай. В небе дальтаманную бродит там среди камней дух одежды, где она посвящает пристань мне. Яркой диадемою, вынув шею из петли, водку пьет с морячками, развивает корабли. Играет мачтами. Чинят сети рыбаки, варят суп с улитками, он их души лоскутки зашивает нитками, нагадает по руке счастье бесконечного и оставит на кувырке палец подопечного,
Птица к буре прокричит, день накроет от крыла, и никто не отречит гром от грома выстрела. От лога моб головою глухо гамань, в демоново логово серый путник на тропе, прячущий в карман звезду, пусть оставит при себе и отпустит к Господу. Голос царственный зовет, в море волны бесятся, легче перышко плывет, парус в свете месяца. Ну, еще одна песня, тоже кавер. Если так можно сказать, Михаил Щербаков «Клумба» или «Райцентр». Мне ничего не надо, монета есть, магазин под боком. Правда, закрыли ближний, так это ладно, схожу в соседний. Я ни рубля не должен, собесу рано, пока по срокам. Я военкому без интереса, мой формуляр последний. Дали квартиру в центре района с библиотекой рядом. Две остановки от стадиона прямо напротив клуба. Из дому выйду сразу, культура передом, а не задом. Слева скульптура, справа скульптура, посередине клумба. Умба-па, умба-па, умба-па. В библиотеке библиотекарь мне не чета вестима. Я-то понятно токарь да пекарь, что голова, что шляпа. А он прочел все книги, глядит он строго, смотрит он мимо. Прямо король дешпанский, завлив губернский и римский папа. Знает он всякий косинус, синус, разные там науки. Может помножить минус на минус, а получить не минус. Мой формуляр последний, хурму и фиги в мои ли руки. Сразу он завлит губернский, ему и книги, а я подвинусь. Пляшут на солнце протуберанцы, зло прикословит благу. А у дешпанцев гордость, дешпанцы злу отвечают неа. Где-то кому-то камень на шею и в ледяную влагу. А надо всею дешпанией безоблачное небо. К вам, кавальерос, я не полезу в храм со своей обедней. Книга здоровью мало полезна, в ней микроб и вирус. Множьте там сами крокус на фикус, мой формуляр последний. Маслом и мажьте чика, сами го съешьте, а я подвинусь. Ничего не надо, в квартиру ехал, обои клею. Хлеба на завтра хватит, кефиру вдоволь, стреляться глупо. Из дому выйду, гляну, моргаю, встану и прямо млею. Слева скульптура, справа другая, посередине клумба. Умба-па, умба, умба-па, умба-па. Вот как-то традиционно тоже всегда параллельно звучала еврейская народная песня «Тумба-балалайка». Ишь ты, табухы, рунер, трахт, трахт он, трахта,
Gegensenacht. Weimen zu nehmen und nicht verschämen, weimen zu nehmen und nicht verschämen. Tumbala, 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 laika, tumbala, tumbala, tumbala. Tumbala, laika, spielbala, laika, tumbala, laika, freilig soll sein. Мейдл, Мейдл, остерштуф Рейган, Воскен ваксен, ваксен он Рейган, Воскен брейнен, он это в хейрен, Воскен вейнен, вейнен он дрэрм. Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 ла. Тумбала, лайка, шпилбала, лайка, тумбала, лайка, фрейлик зульзайн. Шербухер, воздорвступ Рейген, а штейтен ваксен, ваксен он Рейген, либекен брейнен, он это хейрен, а хартскен вейнен, вейнкен он дрэрм. Тумбала, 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 лайка, тумбала, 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 лайка, тумбала, лайка, шпилбала, лайка, тумбала, лайка, Рейлик залезай. Ну, Саря, вот я на самом деле то, что хотел, спел, что-то, если что-то еще какие-то запросы. Не, нормально, что после песни-то еще можно, все уже. Саря, вместо того, чтобы давай уже таз споем. Давай таз тогда, ладно. Давай таз. Ну и в заключение на песню стихи Ольги Гарпенко «Таз». Ну, Саря, сейчас выйдет, мама, она там уже песен. На пол уронил железный таз, а больной в ответ заплакал, не раскрыв застывших глаз. Так бессмысленно гремело, так насильственно и зло, что печаль разбила тело, словно ампулы стекло. Перед мелочью банальной человек бессильно мало реагировал глобально и дедукцию ломал. Таз железный, таз гремучий, жизнь зачем ты мне дана? Лучше ты меня не мучай, не вычерпывай до дна. Была невыносимой, беспощадной и пустой, светистой, а занезримой, слишком близкою чертой. Смейтесь в будущее, глядя, мне приятно, и для вас всех когда-нибудь посадят под железный гулкий таз. Всех когда-нибудь посадят под железный гулкий таз. Спасибо, это был Алексей Кудрявый, Лисангит. Вступаю место следующему участнику.